Я лишь любил ее без всяких лишних слов, без долгих клятв и вечности в признаниях. Я посвящал ей строки вновь написанных стихов, желая все забыть про веру, про любовь и тихие страдания. Непостижимо веря в каждый новый вздох, я ждал ее в сердечных замираниях. Но каждый раз, забыв про слово «нелюбовь», я понимала, что целый мир ее был кем-то занят.